Хай. Uh, little. I'm from Antarctica. База, база East. Russian base, Russian base. Антарктида. Uh, конечно, я военком Антарктиды. Неужели не видно? Да говорите, пожалуйста, по-русски, если вам удобно, я не против. Я слышу. Я ее практически не слышу. Знаете ли, тут постоянные учения проводятся, взрывы. Ледники, значит, штурмуем. Построили рейхстаг здесь на 9 мая. Что смешного я говорю? У вас деды не воевали разве? Ну, макет Рейхстага построили, и, ну, ну, как, работники базы, Восток. Ну, на 9 мая. Гитлера? Почему за Гитлера? Построили Рейхстаг, и, так сказать, выпили, и пошли штурмовать. Обязательно. Как? Что вам смешно? Не, а вы уважаете Гитлера? Я, если честно, есть вещи, за которые я его уважаю. Вы уважаете Гитлера? А вы где живете? Я в Армении живу. В Армении уважают Гитлера? Ну, есть люди, кто уважает. Ну, вы, например. Я могу объяснить, почему. Очень интересно. Ну, поясните. Он был идеологический человек, и он был националист. То есть он любил свой народ. Uh -huh. Гитлер, uh -huh. немецкий народ. Он искренне... Он воевал в Первой мировой войне, получил ранение в этом бою и еще... Вернулся, стал вот политиком уже и начал заниматься политической уже деятельностью, ну, военно-политической. И он много для Германии сделал достаточно. Ну, развалил Третий рейх. Основал и развалил. Ну, да, он переборщил во многом. Ну, согласитесь, все но равно. Ну, вы сейчас есть. прямо описали лидера моей страны. Вот вы сказали: идеологический человек. Первый. Да. У нас тоже. Но не националист. Идеологический, националист. Как -то. Ну, как это не идеологический. Да ладно. Националист и говорит, я армянин, я чеченец, я ингуш, но, я. Русский. но в то же время он говорил, что он самый большой националист в России, говорил же. Так значит, сам, а Гитлер сам себе не противоречил зато? Да ладно, перестаньте. Кроме того, Гитлер все-таки был национал-социалистом, а не националистом. Да, национал-социалистом. А не да. националистом, а это все-таки разные национализм, вещи. Национализм, смотрите, национализм это же любовь к своей стране, своему народу, а проекту, к своей родине. А он нацист? Ну да, национал-социалист. Но ну, это же тоже в это включает, он же любил свой народ. Но он любил свой народ настолько, что ненавидел иные народы. Ну да, в этом есть такое. А Но национализм, если смотрите, а, а, национализм да? в своей идеологии ненависти не подразумевает. Смотрите, вот логически чисто, да, если исключим все наши чувства, да, какие-то человеческие, он логически зверствовал в целях своей страны. Да? Я Вся вам честно этой... скажу, если он зверствовал в целях своей Хорошо. страны, то он ошибся мягко говоря. Ну да. Не, в этом я согласен. Ну не знаю, в общем, я его сказал, за что уважаю. Никак... Ну, понятно, результат, я понимаю, результат важен, как бы, он провалился во многом. А но как... в целом есть за что уважать, но он, у а, а вот? Так... сильная личность. Что вас так рассмешило? Ведь у нас на необъятных просторах моей страны, практически mm -hmm. в каждом регионе, в каждом Края ага. э, строят рейхстаг и символически его штурмуют. Владимир Владимирович любит все эти реконструкции. Да, да, да. А почему да, вас да. смутило, что я в Антарктиде организовал подобное мероприятие Нормально. Я нанял пингвинов несколько. Ага. В качестве немцев. Ну, не я своих понимаю. же земляков мне немцами назначать. Я назначил пингвинов немцами. Построил рейхстаг mm -hmm. посадил туда пингвинов деревянных. Ну и штурмовать начали. Пингвины да. веселились, я вам скажу. Ой. Почему я повеселился? Прямо, ой, подождите, подождите, сейчас я наушник другой возьму. А то тут мороз сильный, иногда наушники шалят, а... шалят, знаете ли. Что вы сказали? Да, я говорю, почему, почему бы я повеселился? Ну, я не знаю, что ты веселого сказал. Великая победа и так далее. Э, типа Советский Союз то, что победил? Ну да, ваш же представитель приезжал на парад Победы в Москву, я видел. Ой, мне слушайте, я его своим вообще не считаю. Ну, я а же, кто я... же его выбрал? Разве не вы? Ну да, не, я согласен, его народ выбрал. Ну. Ну я не согласен. Понимаете, если народ выиграл, я как бы. Ну, следует своим каким-то убеждениям, мышлению. Я не иду за толпой, как бы. Не то что максималистка, как-то это говорю, ну, просто так и есть. То есть вы не считаете свой народ достойным достойного выбора, да? Ну, понимаете, народ не всегда умен. Толпа обычно ошибается, ведь толпа обычно глупее. Всегда ну... вот интеллигенция это маленький процент людей, умных людей, критически мыслящих. Ну, вы армянин, у вас огромная диаспора э, за пределами Армении. Ну, да. Uh, у вас огромное количество людей голосовали вне вашей страны. Uh, что же помешало uh, повлиять на выборы внутри самой страны? Не, я согласен. Я же не, не оправдываю, не говорю типа там из-за этого, из-за этого что-то пошло не так. Я просто в целом факт довожу то, что я его как бы не уважаю и он слабый политик. А скажите, а вы его не уважаете из-за отношений с нашей страной или есть какие-то другие причины? Не, как раз-таки из-за из-за того, что он дружит с Россией и типа принципиально не хочет с ЕС и Америкой дружить. Я понял. Я вынужден вам признаться, что я немножко вас в заблуждение ввожу. Я не живу в Антарктиде. Да-да, я это понял. Я живу в Украине в городе Харьков. О, -о, -о слава Украине! Героям слава. Блин, как вы меня порадовали сейчас! Я українську мову теж розумію, можу спілкуватися українською. Це дуже приємно, чесно кажучи, і неочікувано. Більш того, я тут е, часто своїм землякам розповідаю, що треба вчити рідну мову, а не послуговуватись мовою ворога в спілкуванні. Але ну, не скажу, що до мене дуже дослухаються, але це правда, ну, правду ж нікуди не викинеш. Я, я с вами 100% согласен, тому що. На первом месте должен твой национальный народный язык быть, Совершенно а не какой-то другой. Вот у нас, кстати, в этом плане мне нравится то, что люди вот э, перестают на русском уже многие говорить и пере... у нас молодежь, допустим, больше сейчас на английском говорит. В Грузии то же самое происходило до того, как они выбрали э, вот эту вот промосковскую власть. А я не понял вообще, как, почему они так облажались, им же так есть, хотели помочь. А я вам скажу, это очень несложно. Переживая войну, я, честно сказать, очень боюсь, что выбор моего народа будет в будущем подобным. Потому что стоит только пообещать народу, что я договорюсь и будет мир и народ проголосует после того, что он переживает сейчас. А грузины пережили войну, и я, пускай она не такая длительная была, и не настолько кровопролитная, но это все а -а -а. равно война. Это, ну в... да. это все равно война. И я очень боюсь за выбор своего народа на будущих выборах, чтобы они выбрали подобного политика, который пообещает договориться с Москвой и скажет, что никогда войны с Москвой больше не будет. Это возможная ситуация. А под этими лозунгами как раз и придут промосковские негодяи. Это совершенно гарантированно, что промосковские негодяи будут именно эти лозунги и обещания на предвыборной кампании продвигать. Вот, я думаю, такова причина. Но это я так думаю. Mm -hmm. Да, вот у нас та же проблема, что, видите, много лет... Мы как бы жили под пропагандой, да, Россий... у нас даже телеканалы были российские. Сейчас у нас не показывают российское ТВ. Вот это меня радует очень. Я с, вами согласен. я с вами согласен. Вот, и многое меняется. Как бы многие люди, я вот смотрю отношения, даже поменялось к России очень. Все начинают прозревать. Вот мой дед, например, мой родной дед, да, он ереванский. Ну, как бы он родом из Еревана, да, он в третьем поколении или в четвертом получается. И э, вот у него мышление, как у меня, он за Украину, как бы он очень хочет победы Украины. Вот я с ним недавно говорил на эту тему. Я говорю, дед, вот ты как думаешь, чем это закончится? Он говорит: а выбора нет, Украина должна победить. Типа, а скажите, вот. а ваша коробка шла на параде, 9 по Москве? Я не, не помню. К сожалению, да. Коробка да, тоже. Люди. Коробка тоже была, да? Да, к сожалению, да, у нас люди есть, кто. Ну, проплаченные это российские агенты, как бы. Нет, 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 я имею в виду воинскую коробку. Представители вооруженных сил ваших были. На параде имеется да. в виду. По-моему, не... А, не, не было, по-моему. Ну, потому что я, я помню, система. были э, из Центральной Азии: Кыргызстан, ага. Узбекистан, точно, Туркменистан. Ну, да, да, да. Это я это я помню тоже. По-моему, казахская коробка была шла. Ага. По-моему, азербайджанская шла. По-моему, невзирая на все а противоречия между Россией и Азербайджаном, по-моему, не было президента Азербайджана, но коробка, может, я ошибаюсь. Да, да, президент этот и же не приехал. Да, Интересно, кстати, что он, он так этот позицию типа, свою показал какую-то, я вот не понимаю. Ты а что, Си приехал, есть понятное дело, что мы не будем бить. Когда, было, mm. когда стало известно, что Си приехал, согласились все, кто не хотел ехать. Вучич, да. Фица, Орбан не приехал. А этот Орбан, ну он этот э, венгер же, да? Венгрия? Да. угородь, угородь. Но он тоже пророссийский же, как это у него? Совершенно, но ну, не приехал, не приехал, блять, побоялся. Да а... правильно, пусть боятся. Они при слове Украина да? должны содрогаться от страха. Не украинцы, я вот говорю, я очень восхищаюсь вашим народом. Вот знаете, на, на переговорах вот Зеленский, Трамп, мне так мерзко было этого Трампа просто наблюдать, как он вот. Ну, высокомерно так относился, типа говорит, вы нам должны спасибо постоянно говорить, типа Америке. надо, надо понимать, что это Трамп, это специфика этой личности. И как бы там ни было, это президент на сегодня одной из сильнейших стран мира. И как ну, бы, понятно, да. Как бы там ни было, от них во многом зависит наша борьба, от них. Да, я согласен. И богат... Но все равно Зеленский достойно повел себя, я считаю. Он как бы свою позицию тоже показал, но одновременно он не хамил, не зерзил. Типа, ну, надо было, может, где-то промолчать ему, на самом деле, я не знаю. Ну, дело в том, что борьба все равно будет, понимаете, как бы в чем дело. Помните mm -hmm. ту же самую Вторую мировую войну, когда советская армия разгромила с союзниками гитлеровскую Германию вместе? Mm -hmm. Конечно. В мае 1945 -го года гитлеровцы сложили оружие. А да, да. украинская повстанческая армия еще как минимум 10 лет воевала с советская. Да, властью. Я, это, я это тоже слышал. И кстати, вот Бандера уже тоже в лагере убили сами же немцы. Не-не-не, Бандера, Бандера с 41 по 44 лагер, э, год был действительно ага. в концентрационном лагере Зак, Заксенгаузен. Это тот самый лагерь, в котором сидел сын э, Сталина. И как его, Яков Джугашвили, Яков Джугашвили mm. сидел в том же самом лагере. Это лагерь для, для высокопоставленных лиц был, вражеских. Там еще много всяческих высокопоставленных лиц было и из Советского Союза, и из других стран. Но в общем, это был концентрационный лагерь, тем не менее. В 1944 году, рассчитывая на сотрудничество с Абвером, Бандеру выпустили. А. Это военная разведка под руководством генерала Канариса, mm -hmm. который, в свою очередь, готовил покушение на Гитлера. Его выпустили, mm -hmm. но Бандера не стал сотрудничать с властями Германии. А в 58-м, если мне не изменяет память году, уже в Европе, mm -hmm. в Мюнхене, если мне опять-таки не изменяет память, его убил агент КГБ, его земляк, имени не помню, фамилия Сташинский. Mm -hmm а его же земляк Да вы знаете у нас был тоже национальный герой Гарри Гиннежда его зовут Ну простите мне мое невежество нет не знаю вы зависли но прежде всего он был агентом ГГБ а потом уже земляком вы к сожалению зависли. это был интересный разговор но вы зависли. И это жаль. Ну я подожду. В 59-м. Спасибо, Василий Пуштырь. В 56-м, Иван Ласкив. Друзья, проверьте, будь ласка. Мне кажется, в 58-м. Проверьте. Пана Иван. Перевірте, напишіть. П'ятдесят дев'ятому, дякую. У мене завжди з датами були проблеми, ще, ще, ще й школи. Привіт, вельми шановне панство, дорогенькі пани та панянки. Я е, хочу звернутися до вас з просьбою, проханням. Дуже-дуже наполегливим проханням, навіть, якщо можна так сказати, з пропозицією. Зараз на наш канал надійшла купа скарг і на вчорашнє відео про Боротіно е, наклали обмеження. І канал отримав сповіщення від вельми шанованого Ютубу про порушення правил спільноти. Тому, щоб запобігти зникненню каналу, ну, по-перше, прошу зайти на це відео, лайкнути і прокоментувати. Це допомагає в подачі апеляції. А по-друге, підписатись на наші резервні канали. Їх ви можете побачити на головній сторінці, прямо в першому рядку, тому зробити це легко. Я вас дуже закликаю, підпишіться на наші резервні канали. Їх два. На одному побачите герб України, виконаний в золотому стилі, а на іншому моєму армизу. Сподіваюсь, ви це зараз зробите, а ввечері ми з вами побачимось на стрімі або на цьому каналі, якщо його не знесуть до вечора, або на резервному. Дуже дякую, дорогенькі, обійняв усіх. Слава Україні!